Всем привет! Река Псикупс. В этих местах рыбалка шикарная, тамут вообще обалденный. Сегодня тема такая вот интересная, наверное, для многих будет. Многие жалуются и спрашивают, по какой причине, ну, такие вот удары, когда трогаешься на ниве с места там или при переключениях передач, люфты. Вот, сейчас будем эту тему обсуждать, откуда они берутся, эти люфты, почему это происходит, можно ли это устранить. Ну и стоит ли расстраиваться, вообще что делать. Но забегая вперед, чтобы не мучить тех, которые хотят точно знать, что делать, надо просто плавно с сцеплением работать. Выбирать этот люфт, приспосабливаться и ездить с учетом вашего люфта. Ну а теперь, что же все-таки можно сделать по сокращению этого люфта? Конечно, даже у новой Нивы бывает этот такой люфт, удар происходит. И вы ничего не можете сделать, может быть, даже идете, например, там устранять по гарантии, но вам говорят, это типа такая конструкция, тут как повезет. Есть новые Нивы, у которых этот удар, стук, люфт поменьше, у кого-то побольше и так далее. Откуда он берется? Если у вас Нива уже такая старая, вот такая за 85 тысяч рублей, было бы странно мне пускать сопли по поводу такого общего износа всего этого общего люфта. Вот, и, конечно, я на Нивах ездил очень много, и на таких, на старых, на всяких разных, и я умею выбирать этот люфт, приспосабливаюсь, но в данном случае у меня очень сильный люфт, и он усугубляется тем, что еще карбюратор, ну, скажем так, может даже это не карбюратор, у меня там есть некоторые мысли, на педальку нажимаешь, такой провал, и потом рывок, понимаете, да? Вот, ну, мне сказали, там карбюратор надо почистить, туда-сюда, порегулировать, ну, я думаю, скорее всего, это много раз так у меня уже было. Ну, много раз, это, наверное, раз 5 я менял, там есть такая деталь, карбюратор. Не, решил все-таки, не буду вам говорить название, сделаю потом отдельное видео на эту тему, думаю, будет интересно. И получается вот этот рывок. Посмотрю, я еще не лазил туда. То есть получается у меня общий люфт, чисто такой, в трансмиссии технический, да, и плюс еще карбюратор у меня дергается. У меня получается там вообще такая дерготня, ну, я приспособился, езжу, ну, конечно, мне это не нравится, это буду как-то все устранять. Так вот, из-за чего это происходит конкретно, сейчас посмотрим. И начнем мы спереди. Значит, во-первых, здесь у нас привода идут. Привода имеют шлицы, правильно? Сами подшипники равных угловых скоростей, шрусы, имеют тоже там зазоры. Ну, может быть, у вас, если старый автомобиль и так далее, уже износ какой-то. Вот, может там не быть зазоров, если новые привода. В общем, понимаете, здесь вот есть какие-то, ну, изношенные детали, они создают какой-то небольшой люфт. Идете дальше. Дальше тоже вот шлицы идут, да? То есть здесь тоже идет граната. Вот. Дальше передний редуктор. Ну или там, скажем, передний мост, как люди говорят. Без разницы. Это, на самом деле это передний мост, потому что редуктор, привода, все создают как бы передний мост. Это конструкция. Не обязательно должен быть чулок. Вот. Здесь в самом редукторе тоже есть люфты. Вот понимаете, там главные пары, например, люфтят между собой. Еще там детали. То есть вы понимаете, что здесь, если даже новое все, то есть тепловой зазор, специальный тепловой зазор, припуски-допуски, который создает этот люфт даже уже у нового автомобиля. Понимаете, да? Так что, ну, тут как повезет, как еще будет отрегулировано все. Вот, может меньше, может больше. Вот. Здесь и сказали так мне, что отрегулировали передний и задний редуктор. Ну, идем дальше. Дальше у нас идет кардан. Кардан. У кардана есть крестовина. Одна и вторая. Вот смотрите, кстати. Видите? Люфт. Здесь уже есть люфт. Вот так вот. Смотрите, какой большой. Охренеть, да? И тут мне надо выбирать этот люфт. Вот. Теперь люфт, который есть у шлицевого соединения кардана. Сейчас я вам покажу этот люфт подробнее. Здесь и нифига не видно. Кардан просто мертвый. Он весь убитый. Все, кардан надо полностью в сборе менять. Это капец. Вот это нормальный. Какой автодил? Манчар
Но Манучар свежий забрал. Это кардан не мой, этот кардан предложили на авторазборе за 2000 рублей, об этом еще буду рассказывать. Я думаю, что лучше, наверное, мне оставить свой кардан, чем платить деньги за этот металлолом. В общем-то, даже бесплатно такие карданы ставить не надо. Помимо того, что у кардана есть люфт вокруг своей оси на шлицевых, еще есть он вот так вот, вверх-вниз, тоже люфт, в стороны. Понимаете, если он уже раздолбанный. Вот. Ну, крестовины, вы поняли, там тоже могут люфтить, но если даже вы новые крестовины поставите, то это не поможет, если шлицевое разбито. Конечно же, если у вас раздолбанные карданы или, например, износ в шлицах или крестовинах, надо как можно быстрее все это поменять, иначе вы раздолбаете коробку, раздатку и редуктора. Особенно если у вас тачка в хорошем состоянии, то это будет вообще очень жалко. Я это все осознаю, но у меня нет такой возможности. Мне надо еще деньги на оформление, надо деньги на поездку в Крым. Ну и, конечно же, если хороший кардан на крестовине покупать, он стоит хороших денег. Ну а какой-то по средней цене шрусовый кардан я не хочу. Так что такая вот ситуация. Вот дальше идем мы на раздатку. Видите, тоже люфт. Тоже люфт. Крестовина. Ну, здесь у меня кардан этот новый. Все зашибись. Задний редуктор. Люфт. Теперь в самом редукторе главной пары, ну и там дифференциалы и так далее, так же как и в переднем редукторе. Тоже там износы, не износы, тепловые зазоры. В общем, тоже есть люфты. И идут еще на колес уже привода спереди, а сзади полуоси. И тоже есть шлицы. И тоже, ну, в шлицах вот здесь вот могут быть люфты. Понимаете, да? То есть получается у нас до хрена люфтов. Плюс еще промежуточный карданный вал. Тоже тут между собой у него люфт. Вон, видите? Шлицевая. У самого промежуточного карданного вала. Шлицевая расхренакана уже маленько, но еще живая. Потом в раздатку люфт идет. И в коробку люфт идет. Понимаете, да? И в самой коробке тоже наверняка детали могут люфтить. И износы и так далее. Понимаете? Валы, первичный, вторичный. Между шестеренками. Тепловые зазоры предусмотрены заводом. И все вот эти люфты с заводом предусмотрены конструктивно с точки зрения теплового зазора во всех деталях. Все это создают суммарный люфт. У меня здесь он вообще офигительный. Вот. Вот он вал первичный. Если будет подшипник раздолбан, будет вал ходить сильно, то это тоже причина того, что четвертая передача вылетает. Поэтому, если вы не хотите напрягаться, работать, ну, ногами, сцеплением и так далее, то вам Ниву лучше вообще не покупать, потому что даже на новой Ниве у вас может быть люфт. Но если вы хорошо ездите на Ниве с люфтами, то вы уже на любой тачке поедете, и вы суперпрофессионал. Но я не знаю, расстраиваться смысла нету. Здесь, во-первых, вы можете самые большие причины люфтов устранить. Вот. Ну, по всему этому пути смотрите там по деньгам, что вы можете устранить. Вы это все устраняете. Максимально делаете, ну, скажем так, более комфортную для себя езду. Вот. Но даже на таких раздолбанных Нивах, блин, девочки 14-12-летние дети и парни ездят. И девушки, и мужчины, и там, не знаю, женщины, все ездят. Все приспосабливаются. Но если вам неохота ездить так, значит просто не покупайте эту машину. Вот. Что я могу еще вам сказать? Либо вы покупаете Ниву и приспосабливаетесь к ней, делаете все, что можете с ней сделать, чтобы вам было комфортно, удобно и хорошо, и проходимо зашибано было ездить, либо нахрена вообще Нива? Вот. Нету смысла пускать сопли, купив Ниву, там ее потом обсирать, говорить, что это говно. Но вы купили тачку, вот я за 85 тысяч купил, да, вы купите
даже если новая за 500, за 600 тысяч, но она будет у вас офигительная, классная, потом все равно будет маленько все раздалбливаться. Ну, блин, купите себе такую иномарку, крутой внедорожник, ну, который может точно так же круто по грязи идти по лесу, как Нива, не знаю, что вы купите. Ну, там, за 6 лимонов купите себе что-нибудь, там, вертолет, не знаю, японский купите. Так что, если вас не устраивает, просто не ездите. Смысла нету ныть по поводу этих всех люфтов. Вот, тут, ну, блин, никуда не денешься. Такой конструктив. Ну, просто с завода так делают. Вот, а по-другому вы не сделаете, что вы затянете, там, не будете делать тепловой зазор. Представляете, сколько здесь сочленений? Если не будет теплового зазора, ну, будет жопа. Так что, конечно, детали где-то что-то нагреются, люфты маленько будут меньше, если все правильно сделано. У меня тут все раздолбано просто. А если новый автомобиль, в принципе, нормально все работает. Должно масло правильно соответствующее и так далее, и так далее. Так что, в принципе, огромное количество Нив ездит, ну, основная масса, у которых таких больших люфтов нету, ездит, все зашибись, все классно. Ну, просто это вопрос износа, в основном. Ну, а маленький люфт, я уже сказал, тут как повезет на новые тачки. Это чисто тепловой зазор заводской. Так сделано. Решил вам елку показать. Пока еще она в снегу. И добавить насчет конструктива Нивы. А то может быть какое-то непонимание. Ну, знаете, бывает так. Приезжаешь там какую-нибудь станцию техобслуживания по гарантии. А тебе говорят, ну а что ты хочешь? Это же Нива. Вот такой конструктив. Ну, типа там огромные зазоры, типа это нормально. Это нифига не нормально. Путать не надо мои слова именно с таким эффектом, что типа зазоры должны быть обязательно большие. Нет. То, что большие зазоры на новых Нивах, это ненормально, это не конструктив. Конструктив это то, что я вам говорил, что сильно много деталей, сопряжений и какой-то маленький незначительный износ дает суммарный люфт. Вот. Но это через какое-то время, там, через 60, 80, 100 тысяч, понимаете, да? А не так, что вы купили новую тачку, бац, у вас там люфтища, офигеть. Вот. Это конструктив никакого отношения к этому не имеет. Это хреновое качество, понимаете, да? Вот. Так что качество, если хреновое, исполнение хреновое, то будет все хреново. Если исполнение хорошее, то конструктив Нивы вообще гениальный. Это самый честный внедорожник. И в итоге вы видели видосы, но кто не видел, скажу, что я проехал там около, ну не знаю, 2000 километров, практически ничего не делая с люфтом. И я поездил по Крыму. 90 идет, ну нормально, вибрация в норме. На самом деле уже, наверное, больше 4000. Забыл, что я еще до Крыма на море ездил. И после Крыма, смотрите, это месяц назад километраж. Так вот, если бы вы сидели с правой стороны, вы бы даже, ну или сзади, без разницы, вы бы даже и не почувствовали бы никаких люфтов, потому что вам казалось бы, что тачка вообще в обалденном состоянии. В общем, я делал так, чтобы ничего не чувствовалось. Я еще буду, наверное, несколько раз показывать одно и то же, рассказывать и говорить об одном и том же. Но так получается, и картинки, и какие-то кадры приходится делать. Применять одни и те же в разные видео, потому что, ну, к примеру, не буду же я люфт кардана снимать 10 раз. Блин, один раз заснял, и куда надо, в какие видосы я его вставляю. Поэтому вам еще раз покажу, как я езжу. Ну, чтобы у меня не было люфтов, я их выбираю. И даже то, что карбюратор у меня не в порядке, машина дергается. То есть я езжу плавно, я вам сейчас это покажу, потому что думаю, что не все смотрели Крым, и там какие-то начальные видео. Надо показывать. По поводу карбюратора вопросы наверняка возникнут. Дерготня происходит в самом начальном периоде набора скорости. Ну, я догадываюсь о причинах, просто мне, говорю, заниматься этим некогда и неохота сейчас. Так вот, для того, чтобы компенсировать в особо неудобных случаях, когда мне охота компенсировать там работы сцепления, педалью газа и так далее, ну там в городских условиях, на сильно малых скоростях постоянного движения, я могу компенсировать управление в заслонке, видите, да, ну ручной газ. Выбираю тросик и делаю обороты 1200-1300. Все, дерготни нету при таком режиме. Но это редко я так делаю, когда очень сильно надо. А так, если мне не надо совершать очень часто каких-то бешеных скоростных маневров, то мне достаточно и при таком режиме. Вот. Я просто эту дерготню, видите, аккуратненько выбираю.
все. Ну, даже не почувствовали, как машина дернулась, да? Потому что плавненько все делал. Но если я буду делать резко газ, то она будет, конечно, дергаться, капец. Вот сейчас она просто не дергается. Видите, да? Ну, мне торопиться некуда, я плавненько все. И дергается именно не из-за люфтов в ходовой части, там, карданы и так далее, а именно из-за работы неправильной карбюратора. То есть, получается, нажимаешь на газ, провал в начальном этапе, а потом уже набирает обороты машины. И вот эта вот дерготня происходит. Ну, это я уточняю, а то, может, вы подумаете, что я не понимаю, из-за чего машина дергается. Ну что, посмотрели, да? Так что можно ездить даже с офигенными люфтами, совершенно комфортно. Ну, если вы просто умеете это делать, ну, быстро привыкаешь. Я даже по Крыму ездил, уже вообще не замечал. То есть быстренько-быстренько привык. Вот. Но если вы первый раз, то все равно через какое-то время вы уже привыкнете, будете ездить нормально. Ну, если вы этого хотите, не хотите ремонтировать, я же сказал, что у меня и времени не было, и денег, и желания приводить машину в порядок. Я сразу же и купил, и поехал. Все. То, что я сделал с Нивой до поездки в Крым, я вам покажу. Кстати, я потом вам объясню, почему, ну, все причины вам расскажу, почему я хожу с этой масочкой. Вот одну из причин вам расскажу. Видео про горячий ключ, там зимний вариант буду показывать. И там буду рассказывать, по какой причине. И шапочку одел в этот раз по просьбе телезрителей. Ну, типа, надоела красная шапочка. Одел шапочку 80-х. Она носилась именно вот так вот, ниже бровей, и называлась... Ну, я думаю, вы помните, как она называлась. А я тут решил рыбу посмотреть. Говорят, тут рыба ходуном ходит. Именно в этом месте я вам рассказывал. Здоровую рыбину поймали. Ну, сейчас покажу фотки. В общем-то, здесь здоровая рыба водится. Ну, сегодня у нас тема тут другая. Это чисто так зацепом. Вдруг кому интересно посмотреть. Это псикупс, горячий ключ. Снег выпал у нас, но я уже вам рассказывал. А, ну да, в этом видосе-то вы еще не знаете. У меня же тут летние съемки. В общем-то, через 3 дня будет уже плюс 20 на солнце. Будет лето. Вот так вот. Повезло нам вкусить зимы дня на 3-4 и все. Но все равно даже это время принесло многим, скажем так, плохие события. Люди на гололед попали. Ухайдокали свои тачки дорогие. Но потом видос как-нибудь покажу. Здесь вот недалеко человек, в общем-то, улетел вместе с бочкой, за минералкой ехал. Туда, в обрыв, в реку, вообще капец. Ну, так вот гололед был, немножко утром подморозило, там везде было хорошо, на повороте плохо. В общем, эти кадры я вам потом покажу когда-нибудь, не сейчас. У нас сейчас тема совсем другая. Вот, пожалуйста, сигналка заглючила опять. А то люди мне там пишут, что типа поворотник я забываю постоянно выключать. Типа какой нафиг профессионал. Видите, все выключено. Слышите, нет? Глючат. Вот сейчас... О, перестало. Ну, включишь, когда свет. Нет, все равно мигает. Ну, то есть, то нет. Ну, блин, некогда мне просто этим заниматься. Меня это не беспокоит. Ну, фонари там на улице не мигают. Мигает только когда, если свет выключишь. Сейчас свет выключишь. Ну, они замигают. Ну, видите, сигналка работает. Блин. Да просто некогда мне, вот и все. Все. Я Ниву купил, чтобы на ней ездить, а не ковыряться, сидеть тут, блин, целыми днями с ней. Еще раз скажу. Я тут все меняю и решаю проблемы по мере необходимости. Надо заменить, меняю, не надо, езжу. Езжу. Так что покупайте Нивы, ничего не бойтесь. Ездите на них, никого не слушайте. Вот. Главное, чтобы у вас все основные узлы, детали, агрегаты и так далее, в общем, все в машине, то, что связано с безопасностью, было в порядке. Ну, там тормоза, рулевой и так далее. Вот, а карданы, люфты, дело, блин, десятое. Подшипники, чтобы были тоже нормальные, колеса прикручены, это понятно, у меня все это есть. А то, что тут мигает эта сигналка, ну и фиг на нее, нет, не мешает. Вот. Она кроме меня никому не мигает. В общем, понимаете, да? Вот.
Ну ладно, теперь уж точно буду с вами прощаться. Видос так вот, думаю, не сильно длинный получился. Так что, думаю, не в напряг посмотрите. А что я сюда еду? Я хочу Псикупс посмотреть. Вот. Мне вообще пофигу. Сейчас встану где-нибудь так. О! Не переключал даже. Представляете, на второй заехал. А здесь остановлюсь. Пойду посмотрю. Хотите, посмотрите со мной. Да, вначале надо выключить, потом зажигать. Опа, нормально. На ручник не ставлю, чтобы не примерзло. Блин, вообще надо спуститься, да и все. Че сюда, пам, ты загнул, заехал? Блин, думаю, тебя заводить буду. Нафиг мне это надо. Сейчас так, чуть да еще. Ну что ты, блин, не поехала, что ли? Давай, блин, давай. Вот, погнали наших городских. Блин. Вот и все. Покатят. Блин, далеко лететь. В Заречье люди идут. Черепахи спят. О, блин, думал, рыба. Листик какой-то. Не ходит рыба нифига. Ладно. Ну что там, глубоко? Нормально? Любят пацаны лужи мерять. Ну, один в сапогах, другой на тачке. Ну вот, к примеру, переднеприводный автомобиль, он же, считай, пустой, у него ничего нет. Ни карданов, ни заднего моста, там балка, нет у него раздатки. Ну, чему там изнашиваться-то, понимаете, да? Естественно, и люфты отсутствуют, ну, имеются вот такие большие, как на Ниве. Так что, ну, если там, например, Дастер, у него тоже раздатки нету, там угловой редуктор, карданы есть, они тоже раздалбываются, и тоже их меняют. Так что все машины сейчас делают так, чтобы они были конкурентны, подешевле, дешевые металлы, материалы и так далее. В общем, все дешевле. Ну вот, например, даже если взять Land Cruiser, если кто помнит, там 2 года назад, я сейчас не смотрел цену, вот, к примеру, там 4,5 миллиона Land Cruiser, у него даже доводчика задней двери не было, он там стоит копейки, этот доводчик-то. А за 5 лимонов с копейками уже был. Представляете, вот я машину перегонял, Mitsubishi Colt Plus, за 300 тысяч, что там вокруг этой цены была цена, сейчас не помню. Так у него доводчик задней двери был. Сейчас все удешевляют, все стараются что-то подешевле, конкуренция. Вот, к примеру, на Ниву, ну, определенные детали, лист шел 0,8, да? Вот. Ну, а если он идет, например, 0,75, 0,78, это уже экономия металла. Ну, вроде как незаметно, на качество не влияет, но в общем объеме это, представляете, сколько металла экономится и денег, и это офигеть. И так во всем. Так что эту цену 600 тысяч, и это качество, которое даже на сегодня есть, которое нас не устраивает, меня не устраивает, я расстраиваюсь, потому что мне много пишут, и я, ну, в общем, знаю случаи, когда получается так, что там и коробки хреновые, раздатки, ну, много чего. Ну, все это ремонтируется у новых автомобилей по гарантии. Вот. Ну, какие-то машины бывает, что, ну, брак. Но основная масса Нивы нормально себя чувствует, ездит долго, не ломается и так далее. Не гниют, естественно, ржавчины нету.
Ну, блогеры просто все гиперболизируют для больших просмотров. Я не знаю, там среди авторитетных блогеров я сейчас вижу вообще нормального, адекватного только одного блогера. Не буду его называть, это не я. Вот. Ну, про Ниву тоже недавно рассказывал, мне понравилось. Ну, там были, конечно, у него там 3 косяка, но это незначительные, на мой взгляд. Вот. А остальные блогеры просто стараются обсирать не только Ниву, любую продукцию, так что вы их меньше слушаете. Все на самом деле не так. Объективная оценка — это вот к мастерам зашли, станция техобслуживания по любой модели, любого автомобиля, любой марки, они вам расскажут качество этого автомобиля. Тоже елочка. Я вам так скажу, что эту цену 600 тысяч, да, или около 600 тысяч, это еще умудриться надо удержать. Потому что курс доллара растет, все у нас сейчас там иностранное, своего родного здесь мало чего. Но все это должно стоить больше и больше и больше. Как-то цену надо удерживать. Так что вот так вот. 600 тысяч это цена небольшая, она соответствует. Мне эта цена тоже не нравится, но я когда захожу в магазин и продукты покупать, я просто охреневаю от цен. Я все, уже не знаю, чем еще вам помочь. Все, что мог, я сказал. Вот, пишите в комментариях свои мысли по этому поводу. На этом все. До свидания. Вот такой короткий видос, конкретный по делу. Ответил на вопросы. Просто мне уже надоело писать эти кучи писем. Одно и то же. Все, пока. Короче, не знаю. У меня Марусечка на этой машине с такими огромными люфтами ездит без проблем и не плачет. Если у вас проблемы, ходите пешком с рюкзаком по лесу за грибочками или на велосипеде, и люфтов не будет. Я все-таки так подумал, да какой еще наступающий Новый год, неизвестно, когда это видео выйдет. Так что я вас поздравляю с 2021 годом и желаю всего лишь 2 позиции в новом году. Это крепкого здоровья и мощной, хорошей удачи. С Новым годом, товарищи, друзья, господа. Очень красиво.